Всем привет, я Стас Краснов, это про Крым. Министр юстиции Украины Павел Петренко заявил, что оказывается по их расследованию Россия еще в 2013 году готовила захват Крыма. Вот это поворот! То есть они провели расследование, попрашивали каких-то людей, собрали какие-то документы. І оказалось, що Росія збільшила свій контингент в Криму в 2013 году. вони вірбували людей, високопоставлених на різних должностях, і чиновників в різних силових органах в різних службах. І виходить, що от вони тоді хотіли захопити Крим. Нам вдалося здобути докази, що в 2013 році Російська Федерація вже почала активні дії на території Криму. Це підтверджується тим, що. Російська Федерація несанкціоновано збільшила свій військовий контингент. Це підтверджується тим, що на території України з боку Криму незаконно перекидувався особовий склад і техніка Російської Федерації. Це підтверджується тим, що вони вели активну підривну і розвідувальну роботу в місцевих органах влади Криму. І це це зафіксовано документально. І фактично тодішнє українське керівництво держави Янукович його оточення, керівництво спецслужб на той час не могли не знати про ті активні дії, які вчиняли російські спецслужби і військові на території Криму. І фактично вони були поплічниками і допомагали тому, щоб в Криму розвивалася підготовка. до захватывания Крыма еще в 2013 году. То есть Петренко в таком своем заявлении хочет пояснить, объяснить миру, объяснить украинцам, что Россия, когда захватывала Крым, это было не ситуативное решение, а они к этому готовились. И готовились с помощью действующих чиновников украинских, действующей украинской власти. То есть они ее таким образом как-то подкупили. Само собой, всем уже давно понятно, и мне как крымчанин тоже понятно, что Россия готовилась к захвату Крыма не с 2013 года, она готовилась к захвату Крыма с 1991 года. Всем это ясно, все помнят эти события с Мешковым и с Украинской Насгвардии и так далее. Но у меня возникает другой вопрос. Таким вот своим заявлением министр Петренко утверждает и подтверждает, что многие высокопоставленные украинские чиновники были каким-то образом замешаны в захвате Крыма. И где же теперь все эти чиновники, где все эти разные генералы, которые позбегали из Крыма, где все эти разные сотрудники спецслужб разнообразных, которые тоже позбегали Крыма, часть осталась, часть сбежала, а где же все эти высокопоставленные украинские чиновники, которые отвечали за безопасность Крыма и которые остались на руководящих должностях в Украине? Это большой вопрос. Я не буду перечислять, конечно, по фамилиям, можно почитать те же самые стенограммы заседания РНБО, которые происходили в 2014 году. Можно посмотреть на этих людей, которые прямым текстом сдавали Крым, на каких они сейчас должностях. Давайте зайдем просто на Википедию и посмотрим, а сам министр юстиции Петренко, что думает по всему этому поводу. Посмотрите. Вот написано на Википедии, что оказывается, что 1 апреля 2014 года в самый разгар захвата Крыма, уже после того, как он был назначен на должность министра юстиции, он говорит, что не надо разрывать э, и анонсировать соглашение по Черноморскому флоту. И он оказывается вообще противник. Разрывание Харьковских соглашений. Было те самые соглашения, по которым значительно увеличивался контингент Российской Федерации в Крыму, отдавались там какие-то газовые моменты и так далее. Но это не важно экономические вопросы. Выводы делайте сами. Министерство образования и науки Украины только вот сейчас, через три года после захвата Крыма, аннулировало лицензии высших учебных заведений Крыма и Донбасса. Это, конечно, хорошо, лучше поздно, чем никогда, но с другой стороны, а три года, что они делали это Министерство образования, что они учитывали все эти дипломы, которые были выданы на оккупированной территории, то есть, получается, там была куча бланков, понаписывали всем этим боевикам, может быть, там у Еви, у Моторолы были эти дипломы, конечно, они сейчас им не пригодятся, но тем не менее... А что же сейчас подвигло Министерство образования и науки Украины аннулировать эти лицензии? Видимо, они выжили максимум, что можно было получить от этих, от оккупантов, от россиян, от сепаров. Уже там закончились все эти бланки, уже никакого денежного потока, видимо, не идет. Поэтому они спохватились, решили показать свой патриотизм, свою любовь к Украине, аннулировали эти десятки лицензий. Заместитель генерального секретаря НАТО Роуз Ротумюллер заявила, что НАТО никогда не признает оккупацию Крыма. Ну, кроме того, она еще заявила, что НАТО обеспокоена боевыми действиями на Донбассе. Эти все заявления, конечно, это очень позитивно, очень хорошо, тем более, когда это делают чиновники действующие, высокопоставленные, потому что, к сожалению, в наших кулинских новостях очень много фейков, там, где какие-то бывшие сенаторы, какие-то непонятные общественные деятели заявляют, что они там против России. Я фильтрую эти новости, не обращаю внимания на всех этих бывших сенаторов, которые, как правило, уже престарелые, выжившие из ума, но меня, конечно, радует, когда разные деятели из НАТО, деятели из Европейского Союза, из ООН и так далее поддерживают Украину. Но, к сожалению, эта поддержка не выходит далее слов. Вот они все говорят, молодцы, мы вас поддерживаем. Почему-то они не делают вообще ничего, чтобы реально действием поддержать Украину. А как же Будапештский меморандум, как же разные Договоры о нераспространении ядерного оружия. Вот полистайте, почитайте международное законодательство, международное право. Вы увидите, что у Украины со всеми этими странами, со всеми этими организациями заключено огромное количество договоров о нераспространении ядерного оружия и там же двухсторонние договоры. С одной стороны, Украина обязывается сдать все, что у нее было, третий в мире ядерный потенциал, распилить там все, продать, передать в Россию, в США и так далее. И в ответ все эти организации, все эти объединения, союзы, страны обязуются защищать Украину в случае чего. Они почему-то кроме слов поддержки никакой защиты не высказывают, не воят ни контингент миротворческий, ни вообще военный контингент, не помогают в деоккупации Крыма. Все это, конечно, очень печально. И не последнюю очередь здесь играет полная пассивность, полное бездействие украинской власти.